Не будь как все. Не оставляй, пожалуйста, обычные радиаторы от застройщика на своей квартире. Многие застройщики экономят на радиаторах и предпочитают устанавливать дешевые, либо низкокачественные, что влекет за собой затоп как себя, так и твоих соседей. Друзья мои, рекомендую устанавливать алюминиевые или биометаллические батареи, так как они прослужат больше 10 лет. А вот эти вот стальные панельные батареи от застройщика прослужат гораздо меньше.